Европа это ценности, которые мне ближе, чем ценности, может быть, постсоветские стандарты европейские. Я думаю, что это то, к чему надо стремиться. И, э, на самом деле хотелось бы правосудия, хотелось бы э, таких стандартов, которые в Европе, потому что у меня, допустим, была возможность пожить в одной из европейских стран, э, это Польша, и на примере этой страны э, я поняла, как действуют э, европейские программы, э, социальные э, стандарты, то есть какие там есть э программы поддержки для людей. И я хочу, чтобы это было в Украине, потому что Украина Европа не только на карте. Одним решением, я бы хочу жить в европейской стране, яко якою є Україна на у нас здесь много всяких несправедливостей, и поэтому, э, к сожалению, мы с ними сталкиваемся постоянно на каждом шагу. Шо... Я э, хотел бы чтобы мы как-то справились с этим в Европе, мы с этим сможем справиться, с будущей с Европой. А если мы оставим все как есть, то, к сожалению, мы так и будем вариться в этом дальше. В Европе у нас более есть шансы стать, ну, сейчас мы живем в мусорнике, и эти же все зарплаты, и посмотреть даже со стороны студента, ведь на то, что получаем сейчас стипендию, невозможно студенту, который приехал в деревню, он получает 720 деревьев, ну, никак не проживешь, из них остается 400 на еду, остальные 300 он там на туда-сюда. И ну, то есть, ну, Это невозможно жить и наши же общежития посмотреть даже Италии, общежития их сравнить с нашими, нашими стипендиями. Ну, небо и земля. Вони и не хочет они в ТЕС, а не в ЄС. Вони хочуть хочет Україну на своє власне князівство, де вони их керовать, усе своє життя. Говорить вас, У вас есть гражданская позиция. Тех, кто сказал. в интернете и просто сказал, я не пойду, потому что там холодно. Их гражданская позиция равна нулю. Ее нет. Спасибо вам за то, что у вас она есть. Слава Украине!